Там послушаешь это НТВ, там Первый канал, ой, там все хорошо, там у них то, там у них это. Сидишь и думаешь, у них там так. А тут почему-то ничего не так, все совсем по-другому. То есть, слушая телевизор, получается, что мы живем в каком-то другом мире. W dzisiejszym materiale przeniesiemy się do kolejnego ciekawego zakątka Rosji, choć tym razem raczej nie aż tak egzotycznego jak na przykład Wyspy Kurylskie. Ba, na odwrót. W pewnym sensie strony, do których zawitamy, są nam całkiem znajome i bliskie, geograficznie, jak i kulturowo. Bohaterem dzisiejszego materiału będzie miasto wojskowych o nazwie Bałtyjsk, które znajduje się w obwodzie królewieckim. Jeszcze do niedawna znany nam wszystkim jako obwód kaliningradzki. Jest to niewątpliwie interesujący zakątek Rosji, który, o ile na nasze standardy może się wydawać odrobinę normalniejszy, na standardy rosyjskie jest o wiele bardziej egzotyczny niż dla przykładu obwód orenburski czy swierdłowski. I wynika to właśnie z faktu wspomnianej bliskości do Europy. Mówiąc dokładniej, bycia rosyjską enklawą pośrodku Unii Europejskiej. Co tu dużo mówić, to właśnie w Kaliningradzie była fabryka BMW, która zaspokajała potrzeby krajów byłego Związku Radzieckiego. Sam Bałtyjsk z jednej strony jest główną bazą morską floty bałtyckiej i miejscem dyslokacji dużego zakładu remontowego. A z drugiej strony jest to najbardziej wysunięte na zachód miasto Rosji. Więc, chcąc nie chcąc, musi pełnić rolę niejako witryny ruskiego miru. Podobnie jak sam obwód królewiecki. Jest to najbardziej wysunięte na zachód miasto Rosji, położone w obwodzie kaliningradzkim, enklawie otoczonej przez kraje UE. Niemieckie miasto Pillau zostało przekazane ZSRR po II wojnie światowej i przekształcone w zamkniętą radziecką bazę morską. Ludność niemiecka opuściła miasto, a stare domy zostały wypełnione nowymi mieszkańcami. Ogromne mieszkania zamieniły się w mieszkania komunalne. Kilkadziesiąt lat po upadku ZSRR miasto otworzyło się dla wszystkich. Zarówno obywateli Rosji, jak i Zachodu. Obwód kaliningradzki został połączony przez handel i turystykę z sąsiednimi krajami, Litwą i Polską. Obecni mieszkańcy rozpadających się domów od lat czekają na przesiedlenie do nowych budynków, które jest odkładane i odkładane. Teraz życie stało się jeszcze trudniejsze. A po ataku Rosji na Ukrainę granice z Zachodem zostały ponownie zamknięte, a region jest odizolowany. W odróżnieniu od poprzednich materiałów z tej serii, w tym pojawi się kilka wątków polskich, co tylko dodatkowo potwierdzi, jak ważnym czynnikiem jest nasze państwo w życiu zwykłych mieszkańców tej enklawy. Jeszcze o tym wspomnę, ale warto odnotować już teraz, że z jednej strony czynnik poniemieckości, a z drugiej wspomniana bliskość tak zwanego Zachodu, czy tam Europy, sprawiają, że charakter tego materiału będzie trochę inny niż to, co widzieliśmy w tych bardziej odległych częściach Rosji. Ale nadal jest to Rosja, więc wiadomo, nie oczekujcie cudów. W dzisiejszym materiale poznamy życie kilku mieszkańców starych, poniemieckich domów. Sam film nosi prosty i zwięzły tytuł. Na granicy z Zachodem. Jak zwykle pojawi się kilka moich komentarzy. Spoglądamy na ekran. Живут воспитанники детского дома. Вот нам дали вот это жилье. Тут 5 комнат. Тут темно, правда, света нету. Отопления тоже нету. И газа нету. Короче, вообще ничего нету. Вот что-то здесь-то еще как-то поприличное. Но отопления здесь, соответственно, нет. То есть здесь температура, как на улице. И в квартирах, в принципе, то же самое практически. 21 век так-то. У нас же Владимир Владимирович Путин, он же говорит, что у нас там ВВП растет, у нас все благополучно. Только у кого благополучно, мне, например, непонятно. Может быть, у него все благополучно. А вот люди вот так живут. Я считаю, это нищета. Нищета. И после этого мы там еще пытаемся кому-то что-то доказать. В мире, да? Дальше, раньше было, даже море видно,
Корабли были, даже волны были видны. Ну, а сейчас, видите, уже заросло же деревья. Конечно, 60 лет, это я только уже 63 года здесь живу. Это большой срок. И цветы тут вот, у меня было 50 роз. Сейчас уже меньше, сейчас уже, знаете, у меня отслоение сетчатки, я плохо вижу. Я не могу уже ничего прочитать. Я не могу вообще. И плохо слышу в этом ухе. Дырка в этом самом... Покупаю, это самое, вот 2 тонны угля, 29 200. Раньше у нас был угольный склад здесь, в Балтийске, мы тут выписывали, а сейчас в Калининграде. Брикеты, это тоже, это вот прессованные опилки. У немцев было, как они отапливали, вот здесь стояло это самое, котел у них стоял, и они отапливали весь дом. Вот видите, трубы проходят. Cóż, czuć Europę również w kwestii cen. W Nowosybirsku 5 ton węgla za 680 zł. Tutaj 2 tony za 1300, czy tam 650 za tonę. Вот запах такой, канализация открыта, пахнет. Немецкая, вот там, знаете, ну, проходит труба, и там она разбита. Было закрыто такое железное, ну, лист железа закрыто, бомжи, это самое, сдали на металлолом. Я работала кондуктором. Когда приехала, я 5 лет работала санитаркой в госпитале. Он вышла замуж, муж работал шофером на автобусе. 7 лет, как он умер, я осталась одна. Детей нету, не было. Ну, какая жизнь есть, такая есть. Только чтобы было мирное небо на земле. Чтобы сейчас так неспокойно. А мы дети войны. Я помню войну. Помню окопы и бомбежки, и похоронки, как приносили. Отец погиб на фронте 24 февраля 1945 года. Похоронен в Польше, город Черск. Мы ездили с мужем на братскую могилу. И я не хочу сейчас, чтобы повторилось на старости лет. Муж был с Украины. У него там остались братцы, и там и племянники, и сестра, и связи никакой нету. Эти самые, кто там, там у его брата было 4 сына, как они там, что там. Dość symbolicznie, że ojciec tej pani zginął akurat 24 lutego. Od 2022 jest to symboliczna data. Мужа, кстати, забрали на Украину. А я вот с 2 детьми тут живу. Да, мобилизовали, еще деньги не платят уже 3 месяца. От Министерства обороны еще ни разу он не получал. Получала я только путинские, губернаторские, которые вот 100 тысяч вот положено, и то я их на себя оформляла. Там у них как сначала у них ошибка, в 7-м батальоне у них, я разбиралась очень долго, ездила туда. Я уже 3 месяца жду. Но я нахожусь в декрете с ребенком, с 2 детьми. Как бы, и мне, естественно, надо за все платить, и коммуналкой, и кушать, одевать, и, извините меня, кредиты у людей, и все остальное, ну, как бы, что могу, то коплю и плачу.
Ну вот, не знаю, вот пока нету ничего, ни выплат, ничего. Я родилась в Балтийске. Жилье мне дали, так как у меня я лишена родительских прав была у матери. Ну, у нас забрали семеро детей и распределили, там, кого в детский дом, а кто оставался здесь, тетя, дядя, там, и это. Вот государство нам дало, вот сестра рядом живет со мной, комната старшая, мне дали эту комнату, заселили нас, тут вообще был кошмар, конечно, вот этого всего тут ничего не было. Тут были просто голые стены, в потолке просто были эти трещины. Ну, то есть, все то, что здесь есть, это все, естественно, я сама делала. Двери, окна здесь были просто дунуть, вот так вот. Ну, лет 12-13 я здесь уже живу, 13 лет уже, да, будет. Вот. И как бы дом признали наш аварийным уже в 2013, по-моему. Да, по-моему, 13. И вот до сих пор мы ждем жилье. Естественно, тут сырость, ничего не отапливается. Ремонт делай, не делай. И это все мы как можем поддерживаем. Ну, тут система не работает вообще. Тут же дом аварийный, а печка должна стоять на кухне, а печки там нету. И мы отапливаемся сами. То есть, естественно, за электроэнергию неплохие деньги платим, то, что вот это все отапливает. Это у меня комната просто угловая, самая холодная, получается, из всех. И получается, он даже не спасает меня. Обогреватель на полную катушку работает, он даже не спасает. И я его вообще даже не выключаю. Я даю по 4-5 тысяч рублей только за свет. И плюс у меня еще коммуналка, плюс у меня еще вода, и плюс у нас еще мусор. И с каждой, с одной квартиры, то есть они имеют очень большую крупную сумму денег. Ну вот я за свою комнату, за комнату я отдаю 8-9 тысяч рублей. Это вы посчитайте, каждому тут воду считают только по 1300 я плачу, одна комната 1300 платит за воду, вторая 1300 платит за воду, другая 1300. То есть у нас один кран, ну вы понимаете, да? И мы за воду по 5000 даем только коммуналку. Ну то есть только воды, естественно, мы здесь не тратим, а счетчики тут ставить нельзя в связи с тем, что аварийное жилье, мы тут не имеем ничего права делать. Вот плесень растет, идет она к моим в комнату. То есть они уже плесень, тут ничего не отапливается. Мы подтапливаем только свои комнаты, естественно. Там все вообще гнилое возле окна. Краны все мы меняем сами с той стороны, там трубы. Это кухня, ну как же кухня, у каждого все свое, общага. Тут девушка живет, вообще кладовка должна быть. Ну, девушка там живет, они втроем живут, мама, ребенок и девушка. Комната 14 метров, да. Вот как бы у нас тут вся система, тут все взорвалось, а труба вместе с подвалом и пошло к нам. То есть даже сами аварийщики, которые приезжают, естественно, они ругаются, чуть ли не... Естественно, потому что, он говорит, они трубы берем, они просто рушатся, ну, естественно, на глазах. И как бы, он говорит, ну, как бы вообще достал дом этот уже ваш. Тут вообще вода, наверное, стоит, да, вон она. Видите, вот. Да, вот она вся сырость, плесень, вот она идет вся у нас всегда. Там тоже вода, наверное, 5. Я ее всегда вытираю за диваном. Это мы тут спим, представляете, с детьми. И она вот плесневеет, и вся холода, и ветер идет, да, к нам. Ну, по сути, табличка у нас же висит, и там уже мы должны были расселены. Ваш дом będzie przesiedlony. Widoczny, który teraz oglądamy, jest na ulicy Artyleryjskiej 12. Kto chce, może sprawdzić na mapach. Adresu nowego domu nie ma. A przesiedlenie miało się odbyć nie później niż na czwarty kwartał 2022. Ну, то есть нас уже не должно быть здесь. Мы ходили на прием, был зам, сказал, что типа год еще потерпите, ну, типа вот дом уже строится возле компаса там, как только построится, так вы ваш первый дом, типа, ну, на расселение. Естественно, это уже нам года 2-3 говорят, и ничего не меняется, и вообще. Медиатор ругается, то, что дети болеют, естественно, дом сырой. Когда уже переселят вас, она говорит, она старшего у меня вела, ему 12 лет ребенку. И сейчас еще один родился у меня. И она до сих пор сюда приходит и в шоке, что мы до сих пор здесь живем. А здесь сестра моя старшая живет. Играйтесь. Это уже невозможно здесь жить. Это у всех, все, естественно. Я молчу про туалет. Туалет сколько у нас раз поднимался и взорвался, и все стены в говне мы убирали. Естественно, мы это все меняли за свой счет. Самое главное, чтобы вернулся муж. Естественно, уезжать, наверное, в Калининград. Потому что здесь мало перспектив на Балтийске, естественно. Тут и, в принципе, и не работы нет нормальной. Как бы у меня муж ездит в Калининград, в Гурьевск. Он работает на молочной продукции, то есть возит. И ночью он встает, сейчас ночью он встает. Как бы, да, едет до Гурьевска, то есть там работает и приезжает потом домой. То есть это у него дорога, сколько занимает времени, все остальное. Потому что в Балтийске нет работы.
для мужчины нормальный. На корабле, который 20 тысяч, 24, вот получает, да, мужчина. Зарплата 24 тысячи у него. Tymczasem obecnie dla ochotnikomobików dokonano waloryzacji płacy i zamiast 205 tysięcy rubli będą zarabiać 210 tysięcy. Czyli z marszu podnieśli wypłaty o 1/5 płacy jej męża. To tak w temacie atrakcyjności płac. O ile oczywiście w ogóle zapłacą. Od niego nawet kruszki nie to żyje od dzieci. Cholastia. Nie, u mnie jedna. Вообще, знаешь, прошу выйти. Да, когда кушать захотел, можно к соседке зайти, она тебя накормит всегда. Добрая душа. Да. Это да. И в Новый год весело все празднуют здесь. Где-то. Нашим баллоном пользуемся, да. Вот, 94-й год. Один раз горел, мы с сестрой тушить пытались, да, мы же не знаем, что мокрая тряпка, я песком, она, это, мы тут детей, дети в окно выпрыгнули, да. Приезжала женщина, немка, ну, с мужчиной, они мне показывали, на 9 мая, это был 2014 год, по-моему, они мне показывали фотографии, ну, 1938 года вот этот вот дом стоял. Ну, тут такая красотища была, сады там всякие, видите. Ну, этих огородов не было. И она мне показала, что этот дом 1904 года постройки. К вам заходили что с туриста, да, они приезжали, прям заходили, бабушки, дедушки, да, чай пили с нами. Да, я им чаю сделал. Смотрели, да. Они мне говорят, данки, 20 евро положили мне и пошли. А этот сосед живой еще был, как он, здесь Вова, по-моему. Побежал мешочек янтаря свой там достал, пошел он продавать. Я здесь родился, в Балтийске. У меня здесь была однокомнатная квартира, бабушка, мама, мы там жили. Потом бабушка с мамой умерли от алкоголя. Ну, такие года были, 90-е, там работы не было, все пили. И нас с братом забрали в детский дом. Потом в 2012 году я сюда приехал. И мне вот дали вот эту вот комнату. В 13-м нам сказали, что в 2016-м переселят. В 16-м году сказали уже в 20-м. Потом в 20-м году сказали в 22-м. Ну вот уже 23-й год. Ну пока вот живем здесь, вот, как ее называют, местные конюшни. У меня тут нету этой, ну, в принципе, плесени, ну, только отопления нет. У меня тут тройной пол, короче, мягкий паркет снизу, подложка, короче, резиновая еще толстая, и вот еще это, но все равно полы холодные. Proszę zwrócić uwagę, że w przypadku mieszkańców Bałtyjska ludzie naprawdę starają się polepszyć swoje warunki mieszkaniowe i nie czekają tylko na przyjazd administracji. To tak w temacie różniącej się mentalności. A вот этот, вон выход с подвала. Вот, короче, у нас есть там в подвале бомбоубежище и выход вот, ну, на улицу, короче. Здесь была у меня понизу плесень. Я вот делал ремонт, короче, и это, там заделал, короче, чтобы не было плесени. Ну, там все мокрое прям, обои были все мокрые. И боимся каждый год зиму, блин, так как, ну, холодно здесь, не отапливается. И ни газа, ничего нету такого. Когда были открыты границы, конечно, чувствовалось. Przepraszam, że przerywam, ale dwa magnesy są ciekawe. Abchazja i Doniec-Karena. Pytanie, czy sam tam pojechał, czy ktoś mu przywiózł? Ну, то есть и наша еда, которая здесь, ну, продукты были дешевле, потому что они конкурировали с польской продукцией, ну, сюда завозилась польская продукция. Она, во-первых, была и качественнее, и дешевле. Одежда дешевая там была, и тоже, ну, как бы качественная. Тоже ездили туда люди. Машины, запчасти, да все, в принципе, там, ну, техника вся дешевле. Можно было там купить ее. Сработаю на рейдовом буксире здесь, в Балтийске. Может, видели такой. Они таскают большие корабли, маленькие кораблики такие два, они таскают. Большие заводят, выводят там, ну, в море. Но еще сейчас вот хочу устроиться на вторую работу. Я сам еще не служил просто, я даже не знаю, ну, как это вообще все
Ну, когда я это все увижу, пойму, ну, мало ли, если попаду там под эту мобилизацию, то там уже будет понятно. Знакомые, друзья там пишут, которых забрали, что там очень все страшно на самом деле. Ну, это там, это не как в фильмах там, раз, ну, показывают, там намного страшнее все. Когда там пули взрываются, ну, снаряды взрываются рядом. Конечно, это все страшно. Вообще, поскорее бы это все закончилось бы уже. Мы жили нормальной, мирной жизнью. Вот. Ездили также бы и в Польшу за продуктами. Я вот хочу на вторую работу куда-нибудь поваром устроиться, ну, с обучением, со стажировкой, естественно. Вот, и хотел к вам попасть, если возможно. Сейчас, я, короче, сюда вернулся в 2008 году, когда здесь литовцы, короче, ложили дорогу. Они, ну, им можно было раньше там нанимать и белорусов, и литовцев, там, типа, строительные фирмы всякие. И вот литовцы, короче, положили вот эту дорогу, вот сейчас покажу. Вот это вот, вот она идет до рельсов, ну, вот, вот до сюда, можно сказать, вот она. И она просто идеальная, блин. Вот русские, белорусы, немцы, украинцы, эстонцы, литовцы, блин. Тут кого только нету, блин. Что тут какой-то устраивать, я не понимаю. Мир тут свой. Все жили дружно, блин. Все было хорошо, блин. Тут столько было и немецких, и литовских всяких кафешек, ресторанов, блин. Ни хрена нет. Вообще, тут столько было немцев всяких. Они сюда просто толпами ездили. Да просто они знали, что здесь народ добрый, они могли в любую там, я не знаю, семью приютиться там, даже на пару дней их принимали. У меня вот с детского дома, когда я был, много детей позабирали немцы в семьи к себе. Туда. Я бы тоже очень хотел, чтобы Балтийск был тоже таким курортным городом. Красивым, устроен, туристическим хотя бы, чтобы туристы сюда ехали, не только там смотреть разваленные вот эти аварийные дома, блин, и катакомбы эти всякие немецкие, блин, да, просто и отдохнуть. Красивый городок. Здесь это нефтяная, это перевалочная база, здесь постоянно нефтью пахнет, ну, газом каким-то. Это спасательный отряд, ну, короче, там водолазы всякие работают, военные. А это рейдовые буксиры. Ну, они работают там, работаем с военными, когда они заходят в гавань, выводим их, заводим там. Это вот танкер там стоит, танкер Лена, ну он тоже военный, я примерно на таком ходил, вот, когда учился. Затонувшие корабли со дна поднимать, ну они накачивались каким-то специальным воздухом и цеплялись на дне корабля, и вместе с бочками с этими поднимался корабль, короче, затонувший. А сейчас просто они там списаны, по-моему, лежат. Видно дом тот, который строится наш. Data oddania do użytku – maj 2025. Niewątpliwy sam fakt, że w tym przypadku rzeczywiście coś się buduje, po raz kolejny stawia Bałtyjsk o wiele wyżej niż chociażby Nowosybirsk z poprzedniego materiału.
wspomnę, że rosyjscy widzowie byli zachwyceni tym chłopakiem, ponieważ mimo ciężkiego dzieciństwa i losu nie spił się, nie przeklina i ma ambicje pracować, aby polepszyć swój byt. A co do samego poniemieckiego domu, chyba się zgodzimy, że jest przepiękny i zasługuje na gruntowny remont. No, ja почему, может быть, не все так, но я называю так, что наша Россия, она состоит из Калининградской области, вот эта вот Россия. Дальше уже идет Европа, в госстороны моря. А большая Россия, это уже где-то, как говорится, из дома вышел, захотел в Москву поехал, захотел в Питер поехал, захотел там хоть Новосибирск, хоть там на Дальний Восток. И никаких препятствий тебе в этом нет. А у нас сейчас куда ни сунься, кругом одни препятствия. Как у слепого человека, какая может быть жизнь? Ну, родился, вырос, женился, родители умерли. Когда женился, получил, работал в морской инженерной службе, которая заведовала квартирами и домами в городе Балтийске. Так как я работал там, и как я ликвидатор Чернобыльской АЭС, мне вот морская инженерная служба выделила эту квартиру. Как это принято сейчас говорить, мобилизовали. Тогда называлось это просто в партизаны забрали и отправили туда ликвидировать. А сейчас это называется мобилизация. Вот. Ну, получил я, естественно, дозу радиации и все прочее. Там, ну, мне выдали удостоверение, как положено, куча льгот. Ну, эти льготы только на бумаге существуют. По раз колейны – Россия. Wiem, że na Ukrainie bardzo poważnie podchodzi się do tematu likwidatorów katastrofy. I jest niezwykle prężna społeczność, która bardzo dba i walczy o godne życie dla tych ludzi. Żoną ja rozwiązłem jeszcze w 15 roku, wiernie, ona sama rozwiązała. U żony już dawno drugi mąż, a potem, kiedy żona wyjechała w Wielką Rosję żyć, z tego ugła zrobili pomojkę. A tutaj stała krawat, tutaj żył ja. У меня уже со зрением очень сильные проблемы были. Я еще чуть-чуть видел, каплю видел. Я все это дело убрал, заставил оттуда все вынести. Тут стеллажи были сделаны, я эти стеллажи на ощупь разобрал, вынес. Ну, естественно, денежек подкопил, посчитал, позвонил туда-сюда, это, частников нанял. Мне тут пришли и стены, и обои поклеили. Ну, естественно, я покупал все это. А они только делали потолок. Ну, как бы ремонт сделали. И вот теперь я живу в этой комнате. Печки поубирали, чтобы они тут не пылили, не это самое. Вот стали отапливаться электричеством. Ну, а сейчас электричество дорогое. Вот я утром включу на полчаса, на час обогреватель. У меня, правда, работает постоянно телевизор. Мне от него тепло идет. Телевизор, когда работает, он нагревается. А комнатка небольшая. А от телевизора идет тепло. Я вроде как... Ну, мне хватает, я не мерзну. А обогревателем пользоваться... у меня столько денег нет, чтобы сейчас оплачивать электричество. В той комнате вот окно. Там под окном такая трещина. То есть, если ветер дует западный, с моря, как раз вот нам в окна, вот спичку просто зажигаешь, ее тушит сразу. Вот тут, где у меня телевизор стоит, там, как говорится, я не знаю, как он еще стоит, он не провалился туда, под землю, под пол, потому что там все сгнившее. Вот когда вот в абсолютной тишине сидишь, ничего не работает, ничего не гудит. А если еще на улице ветер дует, такой, нормальный ветер, то сидишь и слушаешь, как дом трещит. То там треснет, то там треснет, то там треснет. То есть он дом, будем говорить так, что уже ходуном ходит. Цены здесь на все. Он самый дорогой город в Калининградской области. Ну, наверное, считают то, что здесь живут в основном семьи военных, а военные получают большую зарплату. Поэтому здесь можно делать такие цены.
Ну, у нас же в стране, как в нашем государстве, если ты без ноги или без руки, или без глаз, то ты либо ежегодно, либо там, насколько тебе дают, там, на два, вот мне давали на два года, после истечения этого срока должен опять идти и доказывать, что у тебя вдруг не выросла рука, нога и не появились глаза. Срок истек, сам я пройти ее не могу, потому что, ну, некому мне помочь, чтобы пройти комиссию, чтобы по новой оформить. И вот, говорю, на основании вот этого, то, что я был ликвидатором, мне положена отдельная благоустроенная квартира. Уже прошло 37 лет, почти 37 лет. Как говорится, вот у вас и ныне там. Я говорю, какой я на очереди? Вы уже первый. Они мне начали говорить о том, что вам надо пойти в суд и через суд доказать, что вы имеете право на получение этого жилья для себя. Ну, мне это дело заинтересовало, я нашел адвоката, ну, не то, что нашел, а позвонил, как говорится, бесплатно. Угу. Это самое. Я говорю, вот так и так. У вас есть, говорит, документ, на основании которого вам отказывают в получении жилья? Я говорю, нету. Я говорю, а как мы, говорит, с вами пойдем в суд доказывать то, что вот незаконно вам отказали в жилье? Я звоню в этот самый, в жилищное отдело. Я говорю, а как это вот так? Мы, говорит, таких документов не даем. Понимают, что я не могу прийти, а по телефону мне можно сказать все, что угодно. И какой-либо, если я даже туда приду, какой-либо документ, если они мне даже покажут, то я все равно его не увижу. Они, естественно, этим пользуются. Мы возили с Москвы сантехнику в Польшу, в Гданьск. Этой фирмой заведовал гражданин Калининградской области. Ну, он директором этой фирмы был. У него было уже двойное гражданство и все прочее. Вот он тогда предлагал. Мне, говорит, нужны водители, русские водители. Я, говорит, все для вас сделаю, чтобы это, ну, получить двойное гражданство. Это, говорит, вполне реально, и это, говорит, возможно. Чтобы вы работали у меня. Ну, не знаю. Чувство патриотизма мне, наверное, не позволило это. Сделать этого. А так, да, в Европе мне нравилось. В Европе намного проще. Я туда приезжал и себя чувствовал как дома. Один раз пытался выйти, вот так называемую, на улицу Солдатскую. Вышел, туда метнулся, как говорится, туда метнулся и заблудился. Угу. Еле-еле я попал, чтобы зайти во двор. Ну, тяжеловато, конечно. Да не то, что тяжеловато, тяжело. Поэтому я стараюсь не выходить. Я говорю, по телефону позвонишь, привезут продуктов, там хлеба, чего, ну, чего надо. Я говорю, помощи ждать не от кого, тем более от государства. У нас только, я говорю, слушаю телевизор, и у меня возникает это, такая мысль, такое впечатление, что вот я, допустим, или тут мы вот в этом городе, живем в какой-то другой России. Там послушаешь это НТВ, там Первый канал, ой, там все хорошо, там у них то, там у них это. А сидишь и думаешь, у них там так. А тут почему-то ничего не так, все совсем по-другому. То есть, слушая телевизор, получается, что мы живем в каком-то другом мире. Bardzo znamienne, że niewidomy pan szybciej zrozumiał ten prosty fakt niż dziesiątki milionów jego w pełni sprawnych rodaków. Музей Янтаря, Калининградский историко-художественный музей, Музей Мирового океана, Дом музей Германа Брахерта. Приглашает студентов посетить их экспозиции бесплатно. В которых используется уголь или мазут, отапливают жилые дома и соцучреждения. В планах на этот год закрыть как минимум 4 котельных на твердом топливе. Мазут на котельной дает мне больше водки. Калининградская инфляция вновь превысила общероссийскую. Жизнь это назвать... Нельзя никак. Так существую.
pochylić nad ostatnim bohaterem dzisiejszego materiału. Nie wiem, czy zauważyliście, ale reżyser wykorzystał bardzo ciekawy zabieg, aby niejako subtelnie dać Rosjanom, biorącym udział w specoperacji, do zrozumienia, co ich czeka. Jak mówiłam, status likwidatora to bardzo, ale to bardzo gruba sprawa. Niektórzy ludzie swego czasu dawali ogromne łapówki i wykorzystywali wszystkie dostępne możliwości, aby otrzymać takie zaświadczenie. Tyle ulgi i przywilejów ono daje. Tyle, że wszystko działo się jak powinno w czasach Związku Radzieckiego. Po 1991 wszystko zaczęło zależeć od państwa. Z tego co wiem, Ukraina i Białoruś nadal bardzo dbają o swoich likwidatorów, natomiast z Rosją jest, jak widzimy, bardzo różnie. W jakim sensie jest to nawiązanie do obecnej sytuacji? Cóż, uczestnicy specoperacji i ich rodziny również mają otrzymać duże profity z racji udziału w wojnie na Ukrainie. Ale to teraz, w czasie putinizmu. W żadnym razie nie jest powiedziane, że po zmianie władzy nadal obiecane ulgi i wsparcie będą honorowane. Z drugiej strony, proszę zobaczyć, jaki jest ogólny stosunek do niepełnosprawnego likwidatora. Znowu subtelne oczko puszczone w stronę Rosjan, że w takim, a nie innym państwie jak Rosja wcale nie jest powiedziane, że jeśli wrócicie z jakimś poważnym zranieniem, będziecie traktowani z szacunkiem i będziecie mogli godnie żyć. Do spotęgowania efektu można również dodać kobietę z pierwszej części, która opowiada, jak to nadal nie dostali ani rubla z należnych pieniędzy, bo coś tam w papierkach komuś się pomyliło. Ogólnie jest to bardzo ciekawy materiał, który wbrew pozorom jest dość pouczający i posiadający bardzo antywojenne, choć zawoalowane przesłanie. Gdzie rozumiejąc, że nie do wszystkich można dotrzeć tłumaczeniem, że wojna jest niesprawiedliwa i jadą najeżdżać niewinnych ludzi jako agresorzy, reżyser sprytnie sięgnął po narzędzia pokazujące, jak państwo rosyjskie traktuje swoich bohaterów, kiedy ci już wykonają swoje zadanie i przestają być potrzebni. Myślę, że na tym można zakończyć. Sam Bałtyjski jest niewątpliwie bardzo ciekawym miejscem. Fascynuje mnie ten fort o kształcie gwiazdy. Myślę, że byłoby to całkiem ciekawe miejsce do zwiedzania, kiedyś tam, w bardzo odległej przyszłości. Ot, taka to witryna ruskiego miru na najbardziej zachodnim krańcu Rosji. Dziękuję i pozdrawiam.